Приветствую вас, уважаемые зрители ресурса Булак KG. Наша команда находится в городе Филадельфия, штат Пенсильвания, в первом кыргызском кафе под названием «Ванила». Мы встретили нашего уважаемого тренера, уважаемого спортсмена, мастера спорта по шахматам Ислама Байсынова. Он участвовал в одном из крупнейших шахматных турниров и занял победное первое место, в связи с чем вас поздравляю, Ислам Байке. Ислам Байке, вот вы, я знаю, в 2017 году стали призером чемпионата Азии, стали чемпионом Азии. В 2019 году завоевали сначала серебро, потом золото, и сейчас победили в этом крупном турнире. Расскажите, пожалуйста, что за турнир, какой у него рейтинг и сколько стран-участников было в нем? Спасибо за вопросы. Этот турнир крупнейший Open World турнир. Он каждый год проходит именно здесь, в Филадельфии. Он собирает свыше 100 национальностей, 100 стран мира. Участвовало у нас 60 стран мира здесь. Играли больше 1000 человек. Я участвовал в своей секции, как говорят. Представлял Кыргызстан. Конечно, было очень тяжело. 9 туров играли по 6 часов, как говорят. И вот удача улыбнулась. Я вот стал победителем этого турнира, конечно, там рад. И я тоже к этому готовился, тренировался. И вот получается, что в одном из крупнейших отелей Шератон, это называется Шератон, ну, в этот отель вот этом проходил вот здесь. И получается, что по своей сильному составу, это был гроссмейстерский уровень турнира. Гроссмейстерского турнира уровень, конечно, и участвовали многие звезды. И получается, что я просто не знаю, как говорят, везет сильнейшим. Я оказался победителем этого турнира. Что приятно, я стал победителем до окончания этого турнира, до окончания турнира я стал победителем. Получается, что если я даже последний тур проиграл, я все равно занимал первое место. Досрочно? Досрочно, да. Скажите, пожалуйста, вы первый раз принимаете участие в этом турнире? Именно на этом турнире, да, первый раз мне очень понравился, потому что здесь и призовой фонд хороший. Да, а до этого я играл в Чикаго, в прошлом году стал победителем Open турнира в Синциннати, который проходил в Огайо. Также выступал в Лос-Анджелесе, играл тоже. Но здесь был особенный турнир, потому что это самый большой турнир с большим призовым фондом, и тут собрались все сильнейшие шахматисты Америки, можно сказать, Америки и других стран мира. Потому что знаем, что представители шахматных держав, такие как Китай, Индия, Монголия, они очень сильные. В России вот, очень сильный состав был. Ну, Кыргызстан показал, что Кыргызстан тоже не слабых, что мы тоже можем доказать, выиграть. Сколько кыргызстанцев приняло участие в турнире? У нас кыргызстанцев принимали участие 3. Это я принимал, и наш еще один участник, Керимкулов Умирбек, он участник Всемирной шахматной олимпиады, и Чингис Султай, неоднократный чемпион Кыргызстана среди юношей, и он тоже принимал участие, они тоже играли, да. Они заняли призовые места? Им чуть-чуть не повезло, потому что они играли очень тоже. Состав был очень сильный, просто бывает, что успехи бывают переменами. Но они в прошлом году, например, Керимкулов Умирбек, в прошлый раз он стал победителем другого турнира. Чингис Султай тоже неоднократный чемпион был в этом турнире. Но здесь получилось, что может перелет или что, чуть-чуть они устали тоже с этого, пока приезжали, чуть-чуть не хватило. Но зато я заменил как бы и достойно выступил, поднял, как говорят, флаг Кыргызстана на международной арене. Скажите, пожалуйста, какая самая сложная была игра? Самая сложная игра была вот в 7-м туре. Я встретился с очень сильным индийским шахматистом. Мы играли почти больше 6 часов. Это был как бы, если побеждает он выходит досрочно победителем. Если я. Почти что мы играли больше 6 часов, и в зале почти никого не осталось. Из 1000 человек остались только вдвоем. И вот в последней минуте на секундах я вырвал победу. Получается, что было это самая запоминающая партия, было 160 ходов сделано. Это я мировой такого я еще не стал, потому что нам давали один бланк из 40 ходов. Нам почти 4 бланка дали. 4 бланка мы израсходовали на это. Такого как не видели.
Да, напряженная борьба была, и он не устает. Он тоже, я хоть уставал, но все равно, потому что когда часы тикают, уже некогда вставать или отдыхать. Только, например, вот вчерашний день для меня был удачным, я Для выиграл. вас 160 ходов первый раз, Да, наверное, первый раз, потому что самая длинная партия, это 120 с чем-то ходов было зафиксировано где-то у чемпионов мира, а мы их превзошли. И все ходы, как анализ показывает, то, что все ходы были сделаны, не скажу, что как-то идеально, но сделаны были они точно по расчету, по шахматной. Там, человеческий мозг может, оказывается, выдержать 6-7 часовой вот этот. Я после вот этого, не знаю, наверное, не зря вот эти волосы у меня выпадывали, наверное, все из-за этого. Свидетели говорят, что вам аплодировали даже арбитры. Да, потому что арбитры забыли, что они арбитры. Хоть они арбитры, но они на самом деле шахматисты же. Шахматисты превращаются в арбитров. Они тоже до конца наблюдали, нас окружили, смотрели. Когда я сделал очень красивый ход, последний пешкой ход во ферзе, прямо уже, когда он остановил часы и подал мне, ну, признав свое поражение, сдался, даже несколько судей там они даже поаплодировали, а мне лично за выдержку, за стойку. Потом они что-то долго еще мне на английском что-то говорили. Я делал вид, что понимаю, хотя на самом деле не понимал, но понимал то, что они мне хорошие слова говорили. И ваши дальнейшие планы? Да, что приятно, что я только вчера получил приглашение на очень хороший турнир, который пройдет в Мексике, именно штат Хидальго в городе Мецетлан. Я сегодня ночью уже улетаю, а завтра уже из Стамбула улетаю в Мексику на турнир. Буду до 15 июля, а 15 июля возвращаюсь в Кыргызстан. Надеюсь, что и там я покажу свой уровень, так как они тоже следили за моей игрой и уже дали мне личное приглашение, потому что они знают меня поближе, так как я в 2019 году участвовал на чемпионате мира в Мексике. Из-за этого я познакомился со многими организаторами, и они, увидев меня, сказали, чтобы я тоже на их турнире в качестве почетного гостя сыграл на их турнире. Я с удовольствием принял их предложение и думаю, что завтра, дай бог, я уже буду в Мексике. Мы желаем вам успеха, победить на турнире в Мексике, стать призером золотых, серебряных, любых призовых мест в дальнейших во всех крупных турнирах. Мы вами гордимся от имени кыргызстанцев. Наверное, мы одни из первых, кто вас поздравляет. Поздравляем вам и желаем успеха. Да, спасибо. Я вот сегодня хотел только написать в Facebook или опубликовать. После моей публикации многие берут, СМИ берут, да. А я, получается, для меня тоже очень приятно, что вы всегда отражаете истинные чаяния народа, спортивной жизни этих людей. Я тоже хочу поблагодарить вас за вот это очень удачно, что вы пришли как бы в это кафе. Я пришел, как будто мы сговорились, а на самом деле мы видимся впервые. Для меня тоже честь, что именно Булак ТВ я смог дать интервью именно так, а не по телефону или не через Facebook. Большое вам спасибо. Желаю удачи вам, процветания, чтобы вы также дальше работали, потому что сейчас такая технология, что люди нуждаются в информации, и вы считаете одним из передовых. Спасибо большое. Спасибо. Удачи еще раз. Спасибо вам.